Расскажи тогда для чайника, что такое волновая теория. Да, скажем так, что рынок, он движется паттернами, он движется циклично, и что когда у нас развивается какое-то трендовое движение, оно чаще всего развивается импульсами. То есть есть какой-то пятиволновый импульс, который имеет какие-то определенные характеристики. У каждой волны есть какое-то олицетворение того, какие эмоции испытывает толпа, а какие чаще всего у нее есть какие-то характеристики, особенности. Есть коррекционные волны. Коррекционные, они характерны тем, что они развиваются очень рвано, они развиваются троечками. Как бы это все идентифицируется для того, чтобы понять примерно, в какой точке мы находимся на графике, в какой момент времени.